Если на вашем участке не вся площадь засажена грядками с луком и картофелем, у вас есть чувство, что чего-то в нем не хватает, то самое время подумать о сооружении зоны патио, центральным местом, которое будет занимать садовый камин. Вариантов изготовления множество. Это может быть как обычная яма, выложенная кирпичом, до тяжелых высоких каменных печей. Но мы хотим показать вам оптимальный вариант – садовые очаги и камины из металла. В интернет-магазине садового декора «Хитсад» вы можете найти очаги закрытого типа, которые успешно можно эксплуатировать при ветреной погоде, так и в форме чаш, которые устанавливаются решетки для гриля или трансформируются в столики. А это новая коллекция уличных печей, которые изготовлены методом лазерной резки. Благодаря этому они полностью разборные, а рисунки, украшающие стенки, очень детализированы. Уже задумались о создании зоны патио? Добро пожаловать в «Хитсад».